여러분 안녕하십니까? 이한규 목사입니다. Здравствуйте, это пастор Ли Хангю. 이번 시간에는 종교개혁의 선구자들과 그 종교개혁의 중심에 있는 마르틴 루터, Сегодня мы рассмотрим лидеров реформации, в частности, Мартина Лютера, 그리고 루터와 함께 16세기에 종교개혁을 했던 대표적인 인물들에 대해서 같이 공부를 하려고 합니다. а также мы рассмотрим ключевые лица, которые совместно с Мартином Лютером проводили реформацию в Европе. 기독교가 공인이 되면서 Когда христианство было признано общественностью, 한편으로 핍박이 없어서 감사하기도 했지만 с одной стороны, было хорошо, потому что перестали угнетать христиан. 교회는 급속도로 세속화되고 타락되기 시작했다고 여러분들에게 말씀을 드렸습니다. Но, как я уже вам говорил, церковь с большой скоростью начала следовать за этим миром. 시간이 흐르면서 로마 교회가 점점 더 이제 세력이 커져가고 Со временем римская церковь приобретала все большее и большее влияние. 로마 교회가 모든 교회들 중에 가장 우월하다는 주장을 내세우기 시작합니다. И римская церковь выдвигает позицию, что она превосходит всех других церквей. 그러면서 로마 카톨릭이 점점 형성되고 성장하기 시작합니다. Так начинает формироваться католическая церковь. 약 5세기부터 15세기까지 약 1000년 동안 Начиная с 5 века по 15 век, на протяжении тысячи лет, 로마 카톨릭이 성장해 가면서 이제 교회는 암흑기에 접어들게 됩니다. с ростом католической церкви в христианстве наступают смутные времена. 그래서 16세기 독일의 마르틴 루터가 나타나서 В 16 веке Мартин Лютер проявляет себя в Германии. 복음의 진리를 재발견하고 Он обнаружил истину Евангелия. 종교개혁의 기치를 높이 들 때까지 И пока он не поднял знамя реформации в Европе, 중세는 약 1000년 동안 암흑기를 이제 보내게 됩니다. на протяжении тысячи лет христианство находилось в смутное время. 물론 루터가 종교개혁의 대표적인 인물이긴 하지만 Конечно, Мартин Лютер является представителем реформации. 루터 이전에도 개혁가들이 전혀 없었던 건 아닙니다. Однако это не значит, что до Мартина Лютера не было реформаторов. 시대마다 복음을 증거했던 사람들이 있었는데 В каждую эпоху были люди, которые передавали Евангелие. 오늘은 시간 관계상 제가 12세기의 피터 왈도 Сегодня мы рассмотрим Петра Вальдо из XII века, 그리고 14세기 영국 옥스포드 대학의 신학과 교수였던 존 위클리프 потом Джона Уиклика, который в XIV веке был профессором теологии в Оксфордском университете, 그리고 15세기 보헤미아의 개혁가였던 얀 후스 затем Ян Гус, который в XV веке был реформатором в Богемии, 그리고 16세기의 마르틴 루터 и Мартин Лютер из XVI 스빙글리와 века. 존 녹스, 칼빈 등에 대해서 여러분들에게 좀 말씀을 드리려고 합니다. А также сегодня я хочу рассказать вам о Свингли, Иноксе и Калвине. 12세기 프랑스의 리옹 지방에 피터 왈도라는 사람이 있었습니다. В XII веке во французском городе Лион жил человек по имени Петр 그 Вайлдо. 사람은 굉장한 부자였는데 Он был богатым купцом. 어느 날 한 시인의 노래를 듣게 되면서 Однажды он услышал пение одного поэта. 그 노래 가사 속에 부자 청년의 회개와 구원을 주제로 한 내용이 들어있었는데 Поэт пел произведение, в котором содержалась история, как покаялся и получил спасение молодой богатый 그 человек. 가사에 이제 큰 감동을 받고 Будучи тронут этим выступлением, 이 사람이 성경을 구해서 읽게 되면서 Петр Вайлдо купил Библию и начал читать Библию. 죄에서 자유를 얻고 그가 가지고 있던 모든 재산을 다 팔아서 가난한 자들에게 나누어 줍니다. Он получил спасение, и после этого он продал свое имущество и начал помогать бедным людям. 이제 그는 재물의 종이 아니라 예수 그리스도의 종이 되어서 Более он не был рабом богатства, он стал рабом Иисуса Христа. 로마 가톨릭에 맞서서 담대히 복음을 전했습니다. Вальдо начал бороться с католической церковью Рима и проповедовать Евангелие. 그의 그 말씀을 들으면서 그를 따르는 사람들이 많이 늘어났고 Со временем начали появляться последователи Вальдо, 사람들은 그 왈도를 따르는 사람들을 왈도파라고 불렀습니다. и люди стали называть их вальденцами.
왈도파들은 여러 세기 동안 가톨릭의 부패에 전혀 감염되지 않고 Вальденцы, они не впадали в грех, как католическая церковь Рима, 가톨릭의 박해에 굴하지 않았던 아주 훌륭한 믿음의 사람들이었습니다. а также они не покорились гонениям католической церкви. 그들은 가톨릭이 인간이 만든 유전을 강요하고 Они говорили, что католическая церковь учит людей следовать за учением, которое создали люди. 성경에 위배되는 교리와 가르침을 전하는 부분에 맞서서 Они боролись с учениями и с доктриной, которая отличалась от Библии. 생명을 바쳐가면서 한거하고 Порой отдавали свою жизнь для того, чтобы 복음의 진리를 бороться. 후세에 전하고 Они передавали Евангелие следующему поколению. 위대한 종교개혁의 씨앗을 뿌렸던 사람들입니다. Это люди, которые начали сеять семя реформации. 왈도파 그리스도인들은 하나님의 말씀에 정통했고 Вальденцы, они следовали только за словом Господа Бога. 그들은 성경을 자국어로 번역하고 보급하는 일에 굉장히 마음을 쏟았습니다. А также они вкладывали душу для того, чтобы перевести Библию на свой язык. 성경을 많이 암송하기도 했고 Они учили Библию наизусть. 하나님의 말씀을 인용하여 거짓 교사들의 헛된 철학을 패배시키는 능력으로 명성이 나 있었습니다. Они были известны тем, что на основе Библии они разрушали лжеучения. 왈도파 그리스도인들은 교부들의 서적이나 또 앞선 그 믿음의 선진들의 책을 읽기는 했지만 Вальденцы, конечно, тоже обращались к литературе отцов церкви или других религиозных лидеров, 예, 성경과 일치하는 내용들만 받아들였습니다. но они принимали только то, что соответствовало Библии. 그들은 사도신경과 유아 세례를 거부했습니다. Они отрицали апостольские символы веры и крещение младенцев. 그리고 개인의 영혼의 구원에 깊은 관심을 가졌습니다. Они проявляли большой интерес в спасении каждой души. 그들은 선교의 사명에 굉장히 불타 있었던 사람들이고 Они отдавали свою жизнь ради Евангелия. 청소년들이나 자녀들을 어려서부터 신앙으로 훈련을 시켰습니다. А также они с самого детства обучали своих детей духовной жизни. 그들은 날카로운 진리의 칼로 Острым мечом, который называется истина, 부패한 종교의 환부를 건드리는 메시지를 전했기 때문에 они критиковали католическую церковь. 로마 가톨릭의 굉장한 핍박을 받았고 И это вызывало сильнейшее гонение против них от католической церкви. 수많은 사람들이 생명을 잃었습니다. Многие люди потеряли жизнь. 14세기에는 영국 옥스포드 대학의 신학과 교수였던 존 위클리프가 일어나서 종교를 개혁했습니다. В XIV веке оксфордский профессор теологии Джон Уиклиф начал распространять Евангелие в Великобритании. 위클리프가 살던 시대 영국도 역시 형식과 전승에 따라 사람들이 신앙생활을 하고 있었습니다. При жизни Уиклифа многие люди в Англии следовали просто за традицией. 위클리프는 옥스포드 대학의 신학과 교수였고 학장이었습니다. Уиклиф, он был профессором теологии Оксфордского университета, и даже его назначили деканом этого факультета. 아주 젊고 유능한 교수였는데 Он был талантливым и молодым специалистом. 어느 날 이분이 예수님의 보혈이 우리의 모든 죄를 사해해 주셔서 Уиклиф однажды открыл для себя, что кровь Иисуса Христа уже очистила полностью 우리를 нас. 의롭게 했다는 이 진리의 복음을 깨닫게 되면서 Когда он осознал это Евангелие истины, 담대히 복음을 전하게 돼요. он начал с дерзновением распространять Евангелие. 복음을 전하다 보니까 이제 가톨릭과 충돌이 일어났고 В связи с тем, что он распространял Евангелие, начались возникать столкновения с католической церковью. 위클리프는 성경을 모르는 타락한 성직자들 아주 신랄하게 질타했습니다. Но Уиклиф очень сильно критиковал лжеслужителей, лжепророков. 그는 교황에 대한 저항이라는 책을 써서 Он написал книгу, которая называлась «Римская католическая церковь». 교황에게 정면으로 도전했고 И в открытую он противостал против Папы Римского. 교황을 적그리스도라고 공격했습니다. Уиклиф говорил, что Папа Римский является антихристом. 역사가들은 존 위클리프가 개혁의 샛별이라고 이름을 지어주었습니다. Ученые дали прозвище Уиклифу «Утренняя звезда реформации».
위클리프가 세상을 떠난 뒤에 После того, как Юклиф умер, 가톨릭에서는 위클리프의 그 무덤에 있는 뼈를 꺼내서 불사르고 католическая церковь раскопала могилу Уиклифа. 근처에 있는 시내의 급류에 던져버렸습니다. Они сожгли останки Уиклифа и бросили в реку. 보잘것없는 그 위클리프의 뼈가 이제 시냇물을 타고 바다로까지 흘러 들어갔듯이 Подобно тому, как прах Уиклифа через реку попал в море. 위클리프는 죽었지만 Хотя Уиклиф умер, 위클리프가 전했던 그 복음은 온 세계를 덮는 이제 큰 흐름을 이루었습니다. однако Евангелие, которое передавал Уиклиф, стало ключом, которое позволило распространить Евангелие по всему 15세기의 миру. 가장 대표적인 복음 전도자를 들 수 있다면 Если назвать реформаторов 15 века, 보헤미아 프라하 대학의 총장이었던 얀 후스를 들 수가 있습니다. мы можем назвать Ян Гуса из Богемии, который был ректором Пражского университета. 보헤미아는 오늘날의 체코슬로바키아를 이야기하는데 Богемия — это сегодняшняя Чехословакия. 이 얀 후스의 간증을 제가 읽으면서 Когда я читал свидетельство Ян Гуса, 이분은 정말 머리도 좋았고 Ян Гус, он был интеллигентом. 젊은 나이에 그 프라하 대학의 교수가 되었고 В молодом возрасте стал профессором Пражского университета. 30대 초반에 프라하 대학의 총장이 되었습니다. 30 с чем-то лет его назначили ректором Пражского университета. 그 당시 보헤미아는 독일의 지배를 받고 있었는데 На тот момент Богемия была под властью Германии. 보헤미아 사람이 프라하 대학의 총장이 되었다는 것은 굉장한 일이었고 То, что выходец из Богемии стал ректором Пражского университета, стало нонсенсом. 이 후스는 보헤미아 국민들에게 민족적인 영웅이었습니다. И Ян Гус был национальным героем для жителей Богемии. 후스가 어렸을 때 아버지를 잃고 Ян Гус в раннем возрасте потерял отца. 이제 머리가 좋아서 프라하 대학에 장학생으로 입학하게 되는데 Однако он был очень умным, поэтому его приняли в Пражский университет на стипендию. 어머니가 후스의 손목을 잡고 이제 프라하를 향해 떠납니다. Ян Гус вместе с мамой они отправились в Прагу. 프라하에 들어왔을 때 Когда они приехали в Прагу, 어머니는 아들과 함께 땅에 무릎을 꿇고 мама села на колени вместе с сыном 하나님, 저는 후스가 명예나 지위를 얻는 것도 좋지만 и начала молиться. Господи, конечно, хорошо, если мой сын добьется успеха в карьере, 그 모든 것보다도 우리 후스가 하나님과 가깝게 되기를 바랍니다. но я искренне желаю, чтобы мой сын стал ближе к Тебе. 간절히 기도를 드렸습니다. Она искренне просила у Господа Бога об 그 этом. 당시에 이제 보헤미아의 앤 공주와 영국 왕자 간의 결혼이 있었습니다. В то время должна была состояться свадьба принцессы из Богемии и принца из Англии. 두 나라 왕실 간의 결혼이 있게 되니까 Поскольку это брак между двумя королевствами, 두 나라 사이의 교류가 굉장히 활발해졌고 это натолкнуло на активный взаимообмен между двумя 그때 странами. 이제 이 후스의 절친한 친구였던 제롬이 영국으로 유학을 떠납니다. И лучший друг Ян Гуса, Джером, отправляется в Англию. 제롬이 영국에 가서 1세기 전에 종교개혁가였던 존 위클리프의 글들을 접하게 됩니다. И Джером знакомится с литературой Уиклифа, который являлся первым реформатором в Англии. 위클리프의 글을 읽어보니까 Прочитав литературу Уиклифа, 예수님이 십자가에서 우리의 모든 죄를 이미 사해 놓으셨는데 Джером понял, что Иисус Христос уже очистил на кресте наш 하나님은 грех. 예수님의 피를 보시고 우리를 의롭다고 하시는데 И Господь Бог, смотря на кровь Иисуса Христа, говорит, что у нас нет греха. 사람들이 이 복음을 모르고 여전히 죄에 얽매여 있고 율법에 얽매여 있구나. Однако в связи с тем, что люди не знают такое Евангелие, они продолжают страдать из-за своего греха. 위클리프가 전했던 이 말씀이 참된 진리구나. Джером осознал, что Евангелие, которое передавал Уиклиф, является 제롬이 истиной. 구원을 받고 Джером уверовал в Бога. 이제 영국에서 보헤미아로 돌아오면서 Возвращаясь из Англии в Богемию, 위클리프의 책들을 가져와서 он привез с собой литературу Уиклифа 자기 친한 친구 후스에게 이걸 읽어보라고 이제 전해줍니다. и передал их Ян Гусу и посоветовал прочитать их. 후스가 그 책들을 읽으면서 Ян Гус начал читать литературу 이 Уиклифа, 사람이 전한 이 말씀이 정말 진실한 말씀이다. и он тоже понял, что это слово является истинным словом. 이 위클리프가 살았던 이 삶이 참된 믿음의 삶이다.
И жизнь Уиклифа является истинной жизнью верой. 그래서 이제 프라하 대학에 복음을 전하기 시작합니다. И он начал распространять Евангелие в Пражском университете. 로마 가톨릭에서는 날마다 이제 사제에게 죄를 고백해야 된다고 가르쳤는데 В католической церкви учили о том, что ежедневно нужно признаваться в своих грехах священнику. 후스가 십자가에서 죄가 끝이 났다. Но Ян Гус говорил, что на кресте наши грехи уже уничтожены. 십자가에서 우리의 모든 죄에 대한 심판이 끝이 났다. Что суд над всем нашим грехом был совершен. 우리는 더 이상 죄인이 아니고 예수 그리스도의 은혜로 영원히 의롭게 되었다. И что кровью Иисуса Христа мы уже стали навсегда праведными. 이 복음을 전하게 되니까 Ян Гус передавал это Евангелие. 이제 로마 가톨릭에서 얀 후스를 이단으로 정죄를 하게 됐어요. Естественно, это не понравилось католической церкви, и они начали называть Ян Гуса 후스의 그런 еретиком. 주장을 취소하라고 압력을 넣었지만 Они давили на Ян Гуса, чтобы он отменил свою позицию. 후스는 거기에 굴하지 않고 계속해서 이 진리의 말씀을 외쳤습니다. Однако Ян Гус не следовал за католической церковью, он продолжал распространять 이제 로마 Евангелие. 가톨릭에서 그 주장을 취소하라고 해도 말을 듣지 않으니까 Поскольку Ян Гус не слушался всем упрекам католической церкви, 후스를 죽이기 위하여 이제 콘스탄츠라는 그 도시로 후스를 소환합니다. они вызывают Ян Гуса в город Констанц. 후스 주변에 있는 사람들이 이건 당신을 죽이려는 음모다. Друзья Ян Гуса говорили, что это заговор против тебя. 거기 가면 죽는다. Если ты пойдешь туда, тебя 하지 убьют. 말라고 말렸습니다. Они просили, чтобы Ян Гус не ехал к ним. 후스는 왕실에나 정계에 여러 아주 가까운 인맥들도 있었는데 Хотя Ян Гус имел хорошие связи в королевской семье и также в политических лидерах, 이분은 늘 하나님 앞에 자기를 무익하게 여기고 однако Ян Гус всегда ставил себя бесполезным перед Богом. 나 같은 사람이 주를 위해 만일에 죽어야 한다면 죽겠다고. Он говорил, если надлежит мне умереть, я умру ради Господа. 그래서 콘스탄츠로 향합니다. И он направляется в Констанц. 후스가 갔을 때 Когда Гус приехал, 후스가 제대로 후스의 입장을 변론할 기회도 주지 않고 Гусу даже не дали возможности защитить себя. 가톨릭에서 후스를 지하에다가 가두어버립니다. Его заперли в подземной темнице. 후스는 그 지하에 3개월 동안 갇혀 있으면서 Пока Ян Гус находился 3 месяца в 제대로 тюрьме, 먹지도 못하고 он не мог нормально питаться, 추위로 떨고 он мерз от холода, 말라리아에 걸려서 굉장히 힘든 시간을 보냅니다. заболел малярией и провел самые трудные времена. 말할 수 없는 고통을 당하다가 Он страдал. 쇠사슬에 묶인 채 다른 장소로 옮겨져서 Затем на цепях его перевезли в другое место. 75일 동안 시간을 보내는데 И еще 75 дней держали его. 그때 출혈과 두통 그리고 여러 가지 그 질병으로 몸이 굉장히 쇠약해졌습니다. Из-за разных болезней, из-за головного бола, он был очень сильно ослаблен физически. 후스는 이제 자기의 죽음이 가까이 오고 있다는 걸 느꼈습니다. Ян Гус чувствовал, что приближается его смерть. 하나님 앞에 간절히 기도를 합니다. Он начинает молиться перед Богом. 후스가 주님 앞에 기도를 드리는데 И пока Гус молился перед Богом, 그때 성령께서 후스의 마음에 마태복음 5장 11절 12절 말씀이 강하게 임하도록 역사하셨어요. Дух Святой действовал, и в сердце Гуса заполнилось словом, которое написано в Евангелии от Матфея, 5 главе, 나를 11-12 인하여 너희를 стихе. 욕하고 핍박하며 Блаженны вы, когда будут поносить вас и гнать, 거짓으로 너희를 거스려 너희에게 모든 악한 말을 할 때는 и всячески неправдою злословить за меня. 기뻐하고 즐거워하라. Радуйтесь и веселитесь, 하늘에서 너희의 상이 큼이라. ибо велика ваша награда на 이 небесах. 말씀이 후스의 영혼을 완전히 점령해버립니다. Эти слова полностью охватили сердце Гуса. 그 말씀이 임하기 전까지 До того, как это слово охватило его 후스 сердце, 마음에 때때로 두려움이나 불안도 이렇게 밀려왔지만 порой страх и беспокойство заполняли его сердце. 이 말씀이 후스의 마음에 임하면서 Но когда это слово вошло в его сердце, 주님의 이름으로 인하여 핍박을 받고 욕을 얻어먹을 때는 он понял, когда меня будут поносить и гнать во имя Господа, 근심하고 두려워해야 되는 것이 아니고 мне не нужно переживать или волноваться. 주님은 기뻐하고 즐거워하라고 말씀하시는구나. Господь говорит, радуйтесь и веселитесь.
왜냐하면 이로 인하여 하늘에서 상이 크기 때문에. Ибо велика ваша награда на небесах. 아, 하나님 내게 지금 어려움을 주시는 게 아니고 Оказывается, Господь Бог дает мне не трудность. 내가 하늘에서 큰 상을 받을 수 있는 기회를 주시는구나. Бог дает мне возможность получить великую награду на небесах. 그 말씀이 후스를 모든 두려움과 근심에서 완전히 벗어나게 만들고 Слово Господа Бога освободило Гуса от всех волнений и переживаний. 후스의 마음을 감사와 소망으로 가득 채웠습니다. И сердце Гуса уже было заполнено благодарностью и 이제 надеждой. 가톨릭에서는 후스를 화형시키기로 결정을 했습니다. В католической церкви решили сжечь его заживо. 후스는 사람들에게 이야기했습니다. Гус сказал людям. 마태복음 5장 11절 12절은 그리스도인들에게 너무나 좋은 인사말이다. Матфей 5 глава 11-12 стих – это слово приветствия для всех христиан. 그러나 어렵다. Однако сложно. 내가 이 말씀이 어렵다는 것은 이해하기가 어렵다는 뜻이 아니라 Сложно, я имею в виду не для понимания этого слова. 이 말씀을 아는 사람들은 많지만 Я говорю, потому что многие люди знают это 이 слово. 말씀에 자기를 맡기는 것은 쉽지가 않다는 말이다. Но поручить себя полностью этому слову непросто. 이제 후스는 화형장으로 끌려갑니다. Гуса вели для того, чтобы его казнить. 대개 이제 로마 시대에 순교를 당할 때 그 순교자들이 화형장에 끌려가는 장면을 보면 Если мы посмотрим, как во время Римской империи вели христиан на казнь, 굉장히 분위기가 무겁고 또 이제 그 비장한 가운데 이제 화형장으로 가는데 мы можем увидеть, что атмосфера очень угрюмая. 후스는 아주 즐겁고 씩씩하게 화형장으로 가게 됩니다. Гус же с весельем и с дерзновением шел на место казни. 그 당시에 시편 가사를 가지고 만든 찬송가가 있었는데 В то время был гимн, слова которого были слова из псалма. 그 찬송을 부르면서 Он пел гимн вслух 후스가 당당하게 화형주를 향하여 이제 걸음을 옮깁니다. и смело направлялся на место казни. 왜냐하면 하늘의 상을 향하여 가는 걸음이었기 때문에. Почему? Потому что он направлялся для того, чтобы получить великую награду на небесах. 가톨릭에서는 마지막으로 이제 후스에게 네 주장을 철회하라고 요구를 합니다. Католическая церковь предложила ему в последний раз отречься от своей позиции. 후스는 이제 세상을 떠나기 전에 마지막으로 이런 이야기를 합니다. Но прежде чем умереть, Гус сказал следующие слова. 하나님은 나의 증인이 되신다. Господь Бог, свидетель мой. 나에 대한 모든 거짓 증거들은 내가 가르친 적이 없다. Все лжеобвинения я никогда не говорил. 나의 모든 설교들은 사람들을 죄로부터 구원하고자 하는 것이었다. Все мои проповеди были направлены для того, чтобы спасти людей от греха. 나는 복음을 전했고 Я проповедовал Евангелие. 복음을 가르쳤다. Я учил Евангелию. 오늘 죽는 것을 두려워하지 않는다. Я не боюсь сегодня умереть. 후스는 화형주에 묶여서 Гуса привязали, 이제 장작 더미에 불이 붙여졌고 положили на бревна, потом подложили огонь. 복음을 위해서 생명을 기꺼이 버렸습니다. Гус с радостью отдал свою жизнь ради Евангелия. 후스가 그의 학생들에게 늘 강조했던 것이 있습니다. Есть то, что всегда говорил Гус своим ученикам. 진리를 사모하라. Любите истину, 진리를 찾으라. ищите истину, 진리를 들으라. слушайте истину, 진리를 배우라. учитесь истине, 진리를 사랑하라. любите истину, 진리를 말하라. говорите истину, 진리를 지키라. храните истину. 죽기까지 진리를 수호하라. До смерти защищайте истину. 그것은 진리가 당신을 죄와 사탄과 죽음으로부터 자유롭게 하기 때문이다. Потому что истина сделает вас свободными от греха, от сатаны и от смерти. 후스가 한평생 사모했던 것은 진리였습니다. То, что любил Гус, это была истина. 이렇게 후스는 복음을 증거하다가 Гус проповедовал Евангелие. 1415년 46살의 젊은 나이로 화형을 당합니다. И в 1415 году, когда ему было 46, он был казнен. 이제 후스가 세상을 떠나고 난 뒤에 После смерти Гуса, 100년쯤 세월이 흘러서 спустя примерно 100 лет, 독일의 위대한 종교개혁가 마르틴 루터가 나타나게 됩니다. в Германии появляется великий реформатор Мартин Лютер. 16세기에 루터와 동시대에 종교개혁을 했던 위대한 일꾼들이 참 많이 있었습니다. В XVI веке были многие великие люди, которые вместе с Мартином Лютером проводили реформацию.
이 종교개혁가들은 이제 그 5가지 슬로건을 가지고 있었습니다. У реформаторов был слоган. 이것을 5 솔라라고 하는데, Их называют «пять соло». 예, 솔라라는 말은 라틴어로 오직이란 뜻입니다. Слово «соло» из латинского обозначает «только». 독일의 마르틴 루터가 외쳤던 종교개혁의 기본 정신은 Мартин Лютер, когда проводил реформацию, говорил о 3 вещах. 오직 성경, Только Писанием, 오직 은혜, только благодатью, 오직 믿음. только верой. 이 3가지가 기본 정신이었어요. Эти 3 выражения служили основой протестантов. 어떤 사람들은 또 이야기하기를 Но некоторые люди еще говорят, 존 칼빈에 의해서 오직 그리스도, 오직 하나님께 영광이라는 2가지가 더하여져서 под воздействием Джона Калвина добавили еще выражение «только Христос, только Богу слава». 이것이 종교개혁의 5대 슬로건이 되었다고 말합니다. И так появилось 5 основ протестантской богословия. 종교개혁에 대해서 이야기하면 루터를 빼놓을 수가 없죠. Когда мы говорим о религиозной реформации, мы не можем не упомянуть Мартина Лютера. 루터는 가톨릭 가정에서 태어났습니다. Мартин Лютер родился в католической семье. 21살 때 도서관에서 처음으로 성경을 접하게 됩니다. Когда ему было 21, он впервые прочитал Библию в библиотеке. 원래 루터는 법대에 입학을 했습니다. Мартин Лютер, он учился в юридическом факультете, 아버지는 루터가 변호사가 되기를 원했습니다. потому что отец Лютера желал, чтобы он получил высшее юридическое образование. 어느 날 루터가 알렉시우스라는 자기 친구와 함께 아버지 집에 왔다가 Однажды Лютер со своим другом Алексисом, он пришел в дом отца. 학교로 돌아가는 길에 Возвращаясь снова в университет, 에르푸르트 근처에서 갑자기 폭풍우가 몰아치면서 рядом с городом Эрфурт он попал в сильную грозу 벼락이 내리칩니다. и начала бить молния. 근데 그 벼락을 맞고 알렉시우스가 그 자리에서 즉사를 해버렸습니다. Его друг от удара молнии сразу погиб на месте. 루터는 겁이 많은 사람이었는데 Лютер был очень боязливый человек. 너무 놀라가지고 이제 성호를 끊고 성 안나여 나를 도우소서. Он сильно испугался и, перекрестившись, он сказал: «Дева Мария, пожалуйста, 내 помилуй меня. 목숨을 살려주시면 내가 수도사가 되어서 Если ты сохранишь мне жизнь, я стану монахом. 나의 일평생을 하나님께 바치겠나이다 라고 서원을 합니다. Всю жизнь я посвящу Господу Богу». Так он помолился на месте. 아버지는 루터가 수도사가 되는 걸 원치 않았습니다. Отец, естественно, не хотел, чтобы Лютер стал монахом. 그러나 루터는 그날 너무나 큰 충격을 받았기 때문에 Но поскольку Лютер был очень сильно потрясен в тот день, 수도사가 되기로 마음을 정했습니다. он решил стать монахом. 그날 알렉시우스의 죽음을 보면서 Видя смерть своего друга, 루터는 무슨 생각을 했느냐 하면 о чем же подумал Лютер? 나도 저렇게 아무런 경고 없이 하나님께 불려간다면 Если без никакого предупреждения Бог заберет меня, 내 영혼은 어떻게 될 것인가? что же будет с моей душой? 그래서 그는 하나님을 만날 준비가 되어 있지 않은 자기 영혼의 문제로 두려워하면서 Ему стало страшно, что он не был готов стать перед Богом. 수도원에 들어갔고 И он стал работать в монастыре 엄격한 수도원의 모든 규칙들을 철저히 지켰습니다. и следовал всем правилам монастыря. 그럼에도 불구하고 그는 죄의 유혹을 이기는데 실패했습니다. Но несмотря на это, он не смог победить соблазн греха. 그는 율법을 지키려고 애를 썼고 Он прилагал усилия, чтобы исполнять заповеди. 선행으로 하나님을 기쁘게 하려고 굉장히 애를 썼습니다. Он старался, чтобы добрыми делами угодить Богу. 루터는 6시간씩 죄를 고백할 때가 여러 번 있었습니다. Несколько раз он исповедовал свои грехи на протяжении 6 часов. 예, 롤라드 베인턴이라는 그 루터 전기를 쓴 유명한 작가가 있는데, Есть писатель Роланд Бейтон, который написал биографию Лютера. 예, 롤라드 베인턴의 그 책에 보면 Если мы посмотрим книгу Роланда Бейтона, 한 번은 루터가 신부님에게 6시간 동안 죄를 고백했습니다. там рассказывается, что однажды Лютер исповедовал свои грехи на протяжении 6 часов. 어릴 때부터 자기가 지어온 모든 죄를 기억나는 대로 다 고백을 하고 Он рассказал все свои грехи, которые он мог только вспомнить. 집으로 돌아가다가 생각을 하니까 미처
기억이 나지 않아서 고백하지 못한 죄가 또 생각이 И 났어요. когда он закончил исповедь, начал возвращаться домой, и на пути домой он вспомнил о грехе, которого он не исповедовал. 아, 내가 이 죄를 고백하지 못했구나. Он подумал, я не исповедовал эти грехи. 다시 신부님을 찾아. И снова пришел к священнику. 신부님, 제가 고백하지 못한 죄가 있는데 다시 고백 성사를 하고 싶습니다. Он сказал, я не исповедовал некоторые грехи, поэтому я хочу принести исповедь. 신부가 화를 버럭 냈습니다. Тогда священник начал ругаться. 이 사람아, 6시간 동안이나 죄를 고백해놓고 Ты на протяжении 6 часов исповедовался. 무슨 죄를 또 고백한단 말인가? В каком же ты грехе хочешь снова исповедоваться? 부모를 죽였다든지 Ты убил родителей. 간음을 했다든지 Ты прелюбодействовал. 그런 큰 죄나 고백하란 말이야. Только вот таких больших грехах надо исповедоваться. 루터는 그날 집으로 돌아오면서 Лютер, возвращаясь в тот день домой, 아, 내가 지은 죄를 다 기억하는 것도 불가능한데 он подумал, невозможно даже вспомнить весь мой грех. 내가 지은 죄를 낱낱이 고백해야 죄 사함을 받는다면 Но если, чтобы получить спасение, мне нужно исповедать все мои грехи 난 ежедневно, 도저히 의롭게 될 수 없고 я никогда не смогу стать праведным. 영생과 구원을 얻을 수 없겠다. Я не смогу приобрести вечную жизнь и спасение. 그런데 이제 어느 날 그 루터의 수도원에 요한 슈타우비츠라는 이제 나이 많은 신부님이 찾아오게 됩니다. Однажды в тот монастырь, где находился Лютер, пришел монах по имени Йоганн Штаурпиц. 루터가 율법을 지키고 Лютер исполнял заповеди. 고행과 선행을 통하여 구원에 이르려고 애를 쓰고 있는 모습을 보면서 И исполнял добрые дела, чтобы получить спасение. И Штаурпиц увидел такого Лютера. 슈타우비츠는 루터에게 성경을 읽어보라고 권합니다. И Штаурпиц предложил Лютеру прочитать Библию. 그리고 구원은 우리의 행위로 받는 것이 아니라고 이야기를 합니다. И подсказал, что спасение мы получаем не нашими делами. 구원은 하나님의 은혜로 받는 것이다. Что спасение мы получаем по благодати Бога. 그때부터 이제 루터가 성경을 읽기 시작합니다. С того момента Лютер начинает читать Библию. 슈타우비츠는 루터에게 죄에서 그리스도에게로 이르는 길을 가르쳐주는 아주 훌륭한 안내자 역할을 했습니다. Штаупиц – это был великий путеводитель, который наставил Лютера к Иисусу Христу, чтобы получить прощение грехов. 루터는 나중에 이야기하기를 Спустя время Лютер признается, 내가 슈타우비츠를 만나지 못했다면 что если бы я не встретился со 난 Штаупицем, 지옥에 빠졌을 것이다. я бы оказался в аду. 이렇게 이야기를 합니다. Так он описывал 이제 Штаурпица. 루터가 한 번은 로마를 방문할 기회가 있었습니다. Однажды Лютер посетил Рим. 로마는 하나님의 예수 그리스도의 지상 대리자라고 하는 교황이 있었고 В страну, где находился Папа Римский, о котором Саду говорит, что он Баур이 представитель 순교한 Бога. 곳이고. Место, где умер апостол Павел. 로마 교회는 이 세상 모든 교회들 중에 가장 이 뛰어난 교회라고 들었기 때문에 Ему говорили о том, что римская церковь – это самая великая церковь в мире. 로마에 대한 굉장히 큰 기대를 가지고 갔는데 Поэтому с большими ожиданиями он направился в Рим. 로마에 가서 루터는 이 성직자들의 타락상을 직접 목격하게 되면서 Оказавшись в Риме, он увидел, насколько пал служитель церкви. 굉장한 실망을 느끼고 돌아오게 됩니다. С большим разочарованием он возвращается домой. 어느 날 이제 루터가 로마서를 묵상하다가 Лютер однажды читал к римлянам, 로마서 1장 17절 말씀을 깊이 생각하게 되었어요. и он начал размышлять над словом, которое написано в 1 главе 17 стихе. 복음에는 하나님의 의가 나타나서 В нем открывается правда Божия. 믿음으로 믿음에 이르게 하나니 От веры в веру. 오직 나의 의인은 믿음으로 말미암아 살리라. Как написано, праведный верою жив 이 будет. 말씀이 루터의 영혼을 완전히 흔들어 깨우면서 И это слово пробудило сердце Лютера. 루터가 모든 죄의 사슬에서 벗어나고 Лютер смог освободиться от всех греховных цепей. 내가 이제 예수님의 은혜로 의롭게 되었구나. Он понял, что Иисусом Христом я стал праведным. 예수님이 십자가에 흘리신 피로 내 모든 죄가 완벽하게 사해졌구나. Кровью, которую пролил Иисус Христос, все мои грехи были уже омыты. 복음에는 하나님의 의가 나타나는데 В Евангелии открывается правда Божия. 난 지금까지 하나님의 의를 깨닫고 받아들이지 아니하고 А я до сих пор не старался узнать, что это за правда Божия. 내 자신의 의를 세우는 데 마음이 빠져 있었기 때문에 Лютер понял, что до того момента он сам пытался создать свою правду.
내가 신앙이 피곤하고 Поэтому уставал от духовной жизни. 힘들 수밖에 없었구나. Поэтому для него духовная жизнь была трудностью. 그래서 그날 루터는 이런 이야기를 합니다. И с того дня Лютер говорит: 나는 다시 태어나서 천국으로 통하는 활짝 열린 문으로 들어선 느낌이었다. «Мне казалось, что я родился заново, и что небесные врата открылись предо мною». 루터가 율법의 행위 아래에 있었을 때 Когда Лютер находился под делами закона, 하나님은 늘 조금만 잘못하면 진노하시는 무서운 하나님으로 나타났었는데 для него Бог был страшным Богом, который проявляет гнев, когда он провинится в чем-либо. 이제 십자가를 통해 나타내신 하나님의 은혜와 진정한 사랑을 발견하면서 Но когда обнаружил любовь, которая открывается в Боге через Иисуса Христа, 이제 루터에게 나타난 하나님은 진노의 하나님이 아니라 теперь Бог стал для Лютера не Богом гнева, 은혜와 사랑의 하나님으로 나타나셨습니다. Бог стал для него Богом любви и помощи. 그래서 이제 루터는 이 복음을 전하기 시작하죠. С того момента Лютер начинает распространять такое Евангелие. 이제 루터가 영적인 눈이 떠지고 나서 보니까 Когда у Лютера открылись духовные глаза, 로마 가톨릭에서 면죄부를 팔고 있는 거예요. на то время католическая церковь продавала индульгенции. 자, 여러분 사람들이 왜 면죄부를 샀겠습니까? Как вы думаете, почему люди покупали индульгенцию? 두 가지 이유가 있었죠. Есть две причины. 사람들이 죄가 있으면 심판을 받고 형벌이 있다는 걸 분명히 의식했다. Во-первых, люди понимали о том, что если ты имеешь грех, и если ты умрешь, тогда будет наказание. 하나님은 거룩하시기 때문에 Поскольку Господь Бог, Он совершенный. 죄를 가지고는 절대 하늘나라 갈 수 없다. Они осознавали, что со грехом невозможно войти в Царство Небесное. 사람들이 그걸 의식했기 때문에 И люди, прекрасно зная об этом, 이제 죄에 대하여 두려움을 느끼고 있어요. они чувствовали страх перед своим 두 грехом. 번째 사람들이 면죄부를 샀던 이유는 Вторая причина, по которому люди покупали индульгенцию, 죄를 사함받는 정확한 말씀을 몰랐기 때문에. это потому, что они не знали ясного слова, через которое они могут освободиться от 여러분 греха. 죄는 면죄부를 산다고 사해지는 게 아닙니다. На самом деле, покупая индульгенцию, мы не можем получить прощение грехов. 우리가 반드시 회개해야 하지만 Мы обязательно должны покаяться. 회개가 죄를 사는 건 아닙니다. Но не покаяние дает нам прощение грехов. 우리가 죄를 인정하고 죄를 고백해야 하지만 Мы должны признать свой грех, мы должны исповедовать свои грехи. 우리가 죄를 고백한다고 죄가 사해지는 건 아닙니다. Но исповедуя, мы не можем очистить наш грех. 루터는 죄를 6시간 동안 고백했죠. Как я говорил, Мартин Лютер 6 часов исповедовал свои грехи, 그렇다고 해서 자기 마음에 있는 죄가 없어지지는 않았어요. но таким образом он не смог освободиться от греха. 루터는 죄 때문에 자신을 굉장히 많이 자책하고 이제 자학을 했습니다. 자기를 학대했습니다. Мартин Лютер, он мучил себя, избивал себя за свой грех. 그러나 자책이나 자학이 죄를 씻어주는 건 아닙니다. Но когда мы упрекаем себя, даже если мы себя наказываем за свой грех, это не может очистить наш грех. 우리가 무엇을 해서 Нашими какими-то делами, 우리가 어떻게 해서 죄가 사해지는 게 아니고 не нашими стараниями мы можем очистить наш грех. 우리는 우리의 죄를 해결할 수가 없습니다. У нас нет способа, чтобы очистить наш грех. 우리의 죄를 해결할 수 있는 능력은 예수 그리스도에게만 있습니다. Только у Иисуса Христа есть сила, которая может очистить наш грех. 예, 예수 그리스도의 피만이 우리의 죄를 씻는 것입니다. Лишь кровь Иисуса Христа может очистить наш грех. 그래서 이제 로마 가톨릭에서 면죄부를 파는데 Католическая церковь продавала индульгенцию. 그 당시 교황이었던 레오 10세가 이제 성 베드로 성당을 건축하는데 이제 재정이 좀 부족하니까 Папа Римский, Лев X, нуждался в финансах для строительства храма имени Святого Петра. 알브레이트 주교에게 그 면죄부를 파는 일을 맡기고 Поэтому он поручает архиепископу Альбрехту продавать индульгенцию. 알브레이트는 떼첼이라는 신부에게 이 일을 맡깁니다. Альбрехт поручает это дело монаху Тецелю. 떼첼이 온 나라를 돌아다니면서 Тецель, он путешествует по всем странам. 면죄부가 사하지 못할 죄는 없고 Говорит о том, что индульгенция может очистить все грехи. 면죄부는 죽은 사람의 죄도 사할 수가 있다. И говорил о том, что индульгенция может очистить даже грех умерших людей. 심지어 성모 마리아를 모독하는
죄까지도 사할 수가 있다. А 이렇게 также он говорил о том, что индульгенция может очистить грех, если даже ты поносил 제가 Святую 여러분들에게 Марию. 덕이 되지 않아서 그 때째리 했던 이야기를 그대로 옮길 수는 없습니다만은 Я считаю, что слова Тецеля не будут полезны для вас, поэтому я не буду говорить эти слова вам. 정말 때째리 하나님 앞에 저주받을 말들을 서슴없이 하고 다녔어요. Тецель не стеснялся говорить слова, за которые он мог бы получить проклятие от Господа Бога. 그래서 이제 루터가 정말 이것이 성경적인가? Лютер размышлял, неужели это действительно по Библии? 그 95개조의 논제를 비텐베르그 성문 교회에다가 게시를 합니다. И он прибил 95 тезисов к дверям Дворцовой церкви в Виттенберге. 그런데 이제 루터 나타나기 한 50년쯤 전에 이제 구텐베르그를 통하여 금속 활자가 발명되어 있었기 때문에 Благодаря тому, что 50 лет назад, до появления Мартина Лютера, Гутенберг разработал подвижные литеры, 인쇄술에 힘입어서 используя типографию. 이 루터가 게시한 95개조의 논제가 4주 만에 전 유럽으로 확 퍼져나가게 됩니다. За 4 недели 95 тезисов Лютера были распространены по всей Европе. 이렇게 되자 이제 로마 가톨릭에서 루터를 소환하게 됩니다. И тогда католическая церковь вызывает Лютера. 자, 여러분들이 지금 화면에 보는 여기가 비텐베르그 교회와 그 정문입니다. Сейчас вы видите на изображении церковь в Виттенберге и дверь. 네, 바로 여기에 루터가 95개조의 반박문을 게시했. Дверь, в котором прибыл Лютер 95 тезисов. 이제 로마 가톨릭에서 보름스라는 곳에 이제 회의를 한다고 루터를 부르게 됩니다. Католическая церковь сказала, что они проведут Вормский ректор и вызвали туда Лютера. 예, 이제 여기서 루터가 자기의 주장을 이제 밝히게 됩니다. На этой встрече Лютер представляет свою позицию. 가톨릭에서는 루터에게 네 주장을 철회해라. Католическая церковь приказала, чтобы он отрекся от своих решений. 그래서 주장을 철회하지 않으면은 파문을 시키고 이단으로 정죄를 하겠다. Иначе церковь выдворит его, а также назовет его еретиком. 루터는 이야기를 합니다. Лютер сказал: 내 양심은 하나님의 말씀에 사로잡힌 바 되었고 «Опровергните меня доводами из Священного Писания». 나는 내가 인용한 성경 말씀에 순종하고 있습니다. Или какими-нибудь иными ясными и истинными аргументами. 양심에 역행하는 것은 안전하지도 않고 위험스러운 일입니다. Иначе я не могу отказаться от своих слов, ибо небезопасно и неблагоразумно поступать против своей 나는 совести. 여기에 서 있습니다. Я стою здесь перед вами. 나는 달리 어찌할 수가 없습니다. Говорю вам, я не могу поступить иначе. 하나님이여 나를 도우소서. Бог да поможет мне. 그 유명한 말을 남기죠. Он оставил очень известные слова. 자, 이제 루터는 이 복음의 진리를 부인하게 되면 Если Лютер отречется от слова Евангелия, 목숨은 건질 수가 있지만 он может спасти свою жизнь. 목숨을 잃더라도 이 복음을 부인할 수가 없었어요. Однако он не мог оставить это Евангелие, даже если его жизнь 이제 стоит под угрозой. 가톨릭에서 말씀으로 루터를 굴복시킬 수가 없으니까 Но поскольку католическая церковь не могла подчинить Лютера через слово, 갑자기 야누스 이야기를 끄집어냅니다. вдруг они начинают говорить о Ян Гусе. 그 후스에 대해서 어떻게 생각하느냐? Как ты думаешь о Ян Гусе? 루터는 후스야말로 정말 훌륭한 하나님의 종이었다고 믿습니다. Лютер сказал: «Я верю, что Ян Гус является великим служителем Господа Бога». 가톨릭에서는 후스는 가톨릭에서 이단으로 정죄를 받았는데 Однако в католической церкви Ян Гус считался еретиком. 그 사람을 네가 훌륭한 하나님의 종이라고 여긴다면 И если ты считаешь, что он является великим служителем Бога, 너도 이단이다. тогда и ты тоже еретик. 그래서 이제 루터는 생명을 잃을 위기에 있었어요. И Лютер оказался в состоянии, что он может потерять 회의를 жизнь. 마치고 나오는데 После этого заседания 이제 루터는 자기가 죽을 수 있다는 걸 알았습니다. Лютер понимал, что он может погибнуть. 말을 타고 이제 숲속을 지나가는데 Он проходил мимо леса, 갑자기 복면을 한 남자들이 몇 명 나타나서 но вдруг появились некоторые люди в масках 루터의 얼굴에 이제 보자기를 뒤집어 씌우고 и, надев мешок на голову Лютера, 어디론지 모르는 곳으로 계속 이제 달려갔습니다. и на протяжении долгого времени они ехали в какую-то сторону. 이제 대여섯 시간을 달려서 Прошло несколько часов. 어떤 곳에 왔는데 Они прибыли в какое-то место. 사람들이 복면을 벗겨주었습니다. Люди сняли мешок с головы Лютера. 거기는 바로 프리드리 제후가 있는 발토브루크 성이었는데 Это был дворец Вальфурт, где находился Фридрих.
프리드리히는 루터를 굉장히 아끼고 보호해 주는 제후였습니다. Фридрих был защитником Лютера. 그래서 프리드리히가 이야기를 합니다. Фридрих говорит Лютеру, 여기는 가장 안전한 곳이다. это самое безопасное место. 여기 이 성에 안전하게 피신해 있어라. И хотя бы временно находитесь в этом замке. 이름도 마르틴 루터라고 하지 말고 И также называйте себя не Мартином Лютером. 게오르그 융거라고 이름을 가명을 쓰고 Возьмите себе псевдоним Юнгер Йорк. 얼굴에도 이제 수염을 이렇게 붙여가지고 가짜 수염을 붙여서 이제 가명으로 지냅니다. И также приклеили ему бороду, и он находился там под псевдонимом. 사람들은 전부 이제 루터가 가톨릭에 의해서 납치가 되고 Все думали, что Лютер был похищен католической церковью. 쥐도새도 모르게 생명을 잃었다고 생각을 해요. И считали, что Лютер погиб. 루터는 거기서 프리드리히의 보호를 받으면서 Но Лютер, находясь под защитой Фридриха, 신약 성경을 독일어로 번역하는 일을 합니다. он начинает переводить Новый Завет на немецкий язык. 그리고 어느 날 가족들에게 편지를 보냅니다. Однажды он написал письмо своим 내가 родственникам. 내 생명을 한번 내려놓았는데 Однажды я оставил свою жизнь, 하나님이 놀라운 방법으로 나를 구원하셔서 но Господь Бог удивительным образом спас меня. 내가 가장 안전한 곳에 하나님의 은혜로 잘 지내고 있으니까 Я сейчас нахожусь в самом безопасном месте. 걱정하지 말고 나를 위해 기도해 달라고. Поэтому не беспокойтесь обо мне, а молитесь за 그리고 меня. 그 편지 맨 끝에다가 И в конце письма он подписал: 나의 반모 섬으로부터 из острова Патмос. 이렇게 Patmos. 편지를 보냅니다. Он написал такое письмо. 가족들은 전부 루터가 죽은 줄 알았다가 Родственники Лютера считали, что Лютер уже погиб, 루터가 살아있다는 이야기를 듣고 너무너무 감사하고 놀랐어요. но услышав весть о том, что Лютер жив, все были изумлены и рады. 자, 루터를 도왔던 프리드리히의 동상이 지금도 여러분 화면에 보는 것처럼 이렇게 써 있습니다. Сейчас воздвигли скульптуру в память Фридриха. 그리고 루터가 번역했던 최초의 독일어 이제 성경 번역본이 여러분이 지금 화면에 보는 이 사진. А также вы на экране можете увидеть первый экземпляр Библии, который перевел Лютер. 루터가 번역한 이 독일어 신약 성경은 지금도 아주 훌륭한 번역으로 평가를 받고 До 있다. сих пор многие специалисты говорят, что Лютер перевел на высшем уровне Библию. 자, 루터의 신앙의 중심에는 На основе духовной жизни Лютера 우리가 율법의 행위로 의롭게 되는 게 아니라 было то, что мы становимся праведными не делами закона, 예수 그리스도를 믿음으로 의롭게 된다는 이 복음이 깔려 있습니다. а о том, что веруя в Иисуса Христа, мы становимся праведными. 루터는 이렇게 이야기합니다. Мартин Лютер говорит так: 빨래를 짜보아라. попробуйте жать белье, 물이 나올 것이다. потечет вода. 성경을 짜보아라. Попробуйте сжать Библию, 피가 나올 것이다. потечет кровь. 구약을 짜보면 속죄 제물에 피가 나오고 В Ветхом Завете потечет кровь жертвы. 신약을 짜면 예수 그리스도의 피가 나올 것이다. В Новом Завете потечет кровь Иисуса Христа. 성경의 어느 곳을 찔러도 그리스도의 피가 나온다. Какое место вы не посмотрите в Библии, вы сможете увидеть кровь Иисуса Христа. 성경에서 그리스도의 피를 보지 못하면 영적 소경이다. Если вы в Библии не можете обнаружить кровь Иисуса Христа, значит вы духовный слепой. 루터가 이 복음을 전하다가 Лютер передавал это Евангелие, 이제 주님의 품으로 가게 되었습니다. и Бог забрал его к себе. 자, 루터 외에도 Помимо Лютера, 16세기 스위스에서는 쯔빙글리가 일어나서 복음을 전했습니다. в 16 веке в Швейцарии Цвинкли начал передавать Евангелие. 쯔빙글리는 아주 참신하고 활기에 넘치는 설교와 Цвингли очень энергично проповедовал, 교회의 미신적인 요소들을 비판하면서 а также критиковал мифические вещи в церкви. 스위스의 종교개혁을 이끌었습니다. И он проводил реформацию в Швейцарии. 스코틀랜드에서는 존 녹스가 일어나서 В Шотландии был Джон Нокс, 또 종교개혁을 했습니다. и он проводил реформацию в Шотландии. 루터나 쯔빙글리보다 조금 뒤에 한 15년쯤 뒤에 Позже, чем Лютер или Цвингли, 프랑스에서 칼빈이 이제 태어나죠. во Франции появляется человек по имени Жан Кальвин. 칼빈은 프랑스에서 종교개혁을 하지 않고 Он проводил реформацию не во Франции,
스위스로 가서 종교개혁을 Но он 합니다. переправился в Швейцарию и там начал проводить реформацию. 칼빈은 장로교회의 교리의 기초를 제공한 사람이라고 알려져 있습니다. Кальвин известен тем, что он создал основу для пресвитерианской церкви. 16세기에 또 꼭 언급해야 될 사람이 А также 있는데 есть человек, которого мы должны обязательно упомянуть из 16 века. 성경을 번역하고 출판하고 보급하는 일을 하다가 Это тот, который переводил Библию и распространял Библию. 화형을 당했던 정말 귀한 분인데 Впоследствии за это его сожгли заживо. 영국의 윌리엄 틴데일이라는 사람이 있어요. Этого человека зовут Уильям Тиндейл. 그는 성경을 번역했다는 이유로 목이 잘렸고 Только из-за того, что он переводил Библию, ему отрубили голову. 그의 시신은 화형용 기둥에 묶여져서 다시 불태워졌습니다. А останки сожгли. 틴데일이 마지막으로 기도한 기도가 있습니다. Есть последняя молитва Тиндейла. 주여 영국 왕의 눈을 열어주소서. Господи, открой глаза королю Англии. 그리고 이제 루터와 거의 같은 시대에 또 이 아나바프티스트들 재침례교도들이 일어나서 복음을 В 전했어요. период Мартина Лютера появились также анабаптисты, и они также распространяли Евангелие. 정말 은혜롭고 참 우리를 부끄럽게 하는 귀한 간증들이 많은데 Есть множество драгоценных свидетельств, от которых нам становится стыдно. 시간 관계상 이 훌륭한 복음의 일꾼들을 다 소개할 수 없어서 아쉽습니다. Мне очень жалко, что я не могу рассказать подробно о всех Божьих служителях. 예, 종교개혁에 대해서는 여기까지 말씀드리겠습니다. Давайте тогда на этом мы сегодня закончим нашу лекцию. 감사합니다. Спасибо за внимание.